И опера Дон Джованни это совершенно реалистическое произведение. Хоть это написано в эпоху классицизма, но произведение реалистическое, стопроцентное. Это живой человек со всеми достоинствами и пороками. У него есть и пороки, и недостатки, и слабости. Он и смелый, и трусливый. Он и добрый, и жадный одновременно. Он справедливый и жестокий. Он разный. Так вот в этом ценность этой оперы. Кроме того, что музыка великолепная. Повторяю, разумеется, написано в итальянском стиле, на итальянском языке, и музыка итальяна, поэтому очень легкая, живая. Но необычно в опере вот что. Эта опера представляет собой новый жанр, который изобрел Моцарт. Моцарт не сообщал, что я придумал реформу, господа. Я записал ее, изучайте, читайте, поступайте как я. Моцарт реально создал новый вид оперы, которого не был до него и который не был до опера реалистический. В чем ее реализм? Не только в том, что Дон Джованни показан хорошим, плохим, как мы с вами, как мы, любой реальный человек, а в том, что в этой опере, как в реальной жизни, смешаны смешное и грустное, драма и комедия. Потому что все оперы Глюка – это драма, это трагедия. Там происходят великие события, там совершается подвиг. Здесь подвига нет. Но здесь перемешано, повторяю, и драма, и комедия. С одной стороны, много смешного. Обманы, плутовство, заговоры, интриги, все есть. А с другой стороны, здесь драма, страшный конец. Он наказан, его в ад отправляют, где он живем сгорит, как грешник. Конец трагический, а начало комическое. Вот такого жанра не было, это изобретение Моцарта. Поэтому он и дал определение новое, которое не существовало до него все эти 180 лет оперы. Драма джокозо, драма шутливая. Мы говорим по-английски джокер или джок, шутка, по-итальянски джокозо, шутливо, шутливая драма, шуточная драма. Это новый жанр. Отсюда необычные черты этой оперы. В ней, как в опере Буффо, 2 акта. В каждом по 2 акта. И каждый акт кончается, как положено в опере Буффо, большим массовой сценой. Это и есть. Но в этой опере, в отличие от оперы Буффо, возникают такие образы, такие чувства, такие состояния, которых в опере Буффо нет и быть не может. Разумеется, здесь оперы есть и комические, то есть шутливо говоря по-русски, или скерцозно говоря по-итальянски. Дальше. Оперы, образы, простите, бытовые. Здесь очень много лирики, великолепной лирики, нежной, тонкой, светлой. Образы драматические, образы героические, образы трагедийные. Это то, что невозможно в опере. Поэтому она уже не будет. А почему же тогда это не настоящая драма, а драма Джакозо? А потому что кроме драматических, героических и лирических образов, здесь говорят образы шуточные, скерцозные, комические. Что невозможно, представьте, в Орфее и Венедикте невозможно такое. Нет. Там никто не шутит, там все возвышено. А здесь есть такое. Моцарт вообще не любил долго быть серьезным. Поэтому искал повод, где можно пошутить. А здесь у него более чем прозрачно. И герои, соответственно, здесь очень разные, не похожи. Здесь есть и типично буфонные герои, то есть чисто комические, чисто тучные. Это герой Лепорелло. Это слуга Дона Джованни. Уволень, неповоротливый, немного туповатый, недалекий, ноет, зануда иногда бывает. Типичный буфонный герой. Или, например, Мазетто, крестьянин, жених Церлины, крестьянки. Похож на него чем-то. Это буфонные герои. Но есть герои лирические, вроде Эльвиры, Донны Эльвиры, бывшей жены Дона Джованни. Это лирические герои. Есть герои не драматические. Донна Анна, жена убитого командора. Насчет жены еще скоро позже. Итак, это герои внизу героев. Наконец, самый странный герой Дон Джованни. Он и тот, и этот. Он одновременно герой и комический, и лирический, и драматический. В нем 3 амплуа совмещаются. Вот этим он необычен. Таких героев в мировой эпике не было. Есть еще один лирический герой, Дон Оттавио, жены Донна Анны. Ты насчет того, что кто же она, жена или не жена. Дело в том, что про Дона Джованни очень много легенд. Их в течение нескольких сотен лет складывали. И поэтому образ этого героя привлекал многих поэтов, драматургов, писателей. Есть много рассказов, повестей, романов, драм, комедий о Доне Джованни. Театральных представлений.
Так вот, в одной из версий легенд Донна Анна – дочь командора, а в другой версии она жена командора. Жена командора. Так вот, здесь она дочь Моцарта. Вернее, у Лоренцо да Понте, это его либретист, поэт-драматург, и у Моцарта, она его дочь. Поэтому убивает он командора, то есть ее отца. И она за отца будет мстить. Поэтому Дон Оттавио жених Донны Анны. Теперь, парадоксальный другой в этой опере. Драма Джакоза. Да, первая сцена совершенно комическая. Но в этой опере есть необычные вещи. Мало того, что здесь возникают сцены герои и комически, драматические, они друг другу сопоставляются, противопоставляются, причем с удивительной скоростью. Вот только что 5 минут ходил тут Лепарелло. Вот холодно, сыро, я голоден, хозяин давно не платит, жизнь такая-сякая. А через 5 минут происходит кровавая дуэль. И Дон Джованни закалывает командора. Бьется кровь. Смерть, трагедия происходит. Это в первые 5 минут оперы. Смешное и ужасное. Высокое и низкое. Низкое Лепарелло с мечом, и высокая вот эта трагическая смерть командора, который защищал честь своей дочери. И все это за 5 минут. Фантастика. Теперь, что еще необычно. В традиционной итальянской опере главный герой, конечно, любовник. Поэтому всегда у него голос тенор. Нежный, красивый, высокий. А здесь у главного героя, Дона Джованни, не низкий голос. Простите, не высокий, а низкий. У него будет баритон. А партия других героев мужских, например, командора, Лепарелло поет басы, то есть низкие голоса. Так вот, ни в одной западной опере нет так много низких голосов, как здесь. Если Лепарелло герой комический, обычно комическим героям мы поручали низкие голоса, или наоборот, низкие голоса, комические партии, то командор это герой трагедийный, или тоже низкий голос. И поэтому здесь возникает уникальный ансамбль, трио 3 низких голосов. Командор, Лепарелло, Дон Джованни. При всем при том, что Бетховен, восхищаясь музыкой, указывал на недостойного героя и историю, избранной Моцарта, он немало взял от этой оперы. И когда мы потом слышим легендарное начало сонаты Бетховена номер 14, помните, Триоли, в верхнем голосе. Так вот, этот ритм фактур взятый как раз у Моцарта из оперы Дон Джованни, когда умирает командор. В этой опере происходит много событий, недоразумений, интриг, заговоров и так далее. Не раз меняется место действия. А действие происходит в Испании, возле города Севилья. Это красиво, один из красивейших испанских городов, запомните. И город воспетый оперным композитором, потому что происходит действие и этой оперы, и оперы «Свадьба Фигаро», и оперы «Севильский цирюльник», и опера «Кармен». Все это, господа, в Севилье и возле Севильи происходит. Такой же знаменитый город. Так что будете в Испании, заезжайте в Севилью, не пожалеете. Дальше. Кто такой Дон Джованни? Это знаток времени. Дон Джованни имя, не фамилия, а фамилия его Ди Тенорио. Ди Тенорио. Богат, знатен, умен, образован, привлекателен, обаятелен. Масса достоинств. Теперь, да, нехороший, соблазняет. Но дело в том, что в многих трактовках этого образа, в прозе, в поэзии, в драме, показан Дон Джованни разный, и показан Дон Джованни, который так себя ведет не потому, что он распущенный человек, а потому, что он ищет идеал. Он ищет ту, которая нужна ему единственная, которая была бы совершенством, и уже после которой никаких других женщин не нужно. Он будет только с этой одной. Вот эту одну единственную ищет. Вот каким показывает Моцарт его здесь. Он ищет одну неповторимую. Так, вот почему в музыке Дона Джованни есть лирические партии, очень яркие, красивые. Он не только весельчак, балагур, затейник, который посмеется любви. Опера начинается увертюрой. Это одна из величайших увертюр Моцарта, наряду с оперой увертюрой Дон «Свадьба Фигаро». Сразу, кстати, по этому поводу запомните. Конечно, он писал увертюры ко всем своим операм, но самый великий увертюр оперы «Свадьба Фигаро», хит, Дон Джованни, волшебная флейта, увертюра к Доминею, Доминей одна из первых опер Моцарта, и увертюра к опере «Кози фан
тутти, вся недоказанная по-русски. Кози фан тутти. Но, если говорить о яркости материала, то увертюра Хоппера Джованни ярче будет сосредоточен. Здесь возникает мощный контраст. Хоть он не во всем пошел за Глюком, но кое-что от идеи Глюка он взял. А именно, опера, увертюра должна настраивать нас на оперу, на события, на героев, на то, что будет происходить. Поэтому в этой увертюре он показывает. Здесь будет и драма, и комедия. Смешное и ужасное, страшное. Так вот, эти образы, трагические и комические, даны в увертюре. Поэтому возникают мощные контрасты в самой же увертюре, которых нет в увертюре Свербатика. Есть только здесь. И вот эта увертюра очень сильно повлияет потом на многие композиторы 19 века своим характером. Например, на увертюру Вебера, Глинки, отчасти Россини. Увертюра начинается медленным вступлением, мрачным, скорбным, тяжелым, героико-трагедийным. И вот это вступление составляет контраст ко всей остальной части увертюры. Но увертюра соединена с оперой не только образно-эмоционально, как это называется Сабит Карал, она соединена еще и тематически. Как завещал Глюк, старший коллега. Одна тема из этой увертюры, тема вступления, прозвучит еще раз в этой, но прозвучит в самом конце. И получается так, получал увертюра, в ней вступление, в ней стена, я сыграю их. Потом начинается опера, тема ни разу не появляется, ни разу. Лишь в самом конце. Где и почему? А потому что эта тема воплощает образ командора, жертвы Дона Джованни, которому заколпала в честном бою. Это честная схватка на равных. И вот в конце командор является опять, уже не живым, а в виде статуи каменной. Или чтобы покарать Дона Джованни, преисподнюю его забрать с собой. Вот когда он появляется, тогда еще вот эта тема. То есть он напрямую себя дает с героем эту тему. Вот этот новый прием. То, что с героем себя, они вообще тема появляется. Это то, что он, Глюк, нашел. Против Глюк, Моцарт, не Глюк. Ну и второе. Поскольку тема только в начале и в конце, возникает то, что музыканты называют таким выражением тематическая арка. От начала к концу, как радуга. И потом прием тоже будет многих композиторов 19 века использовать. Это находка Моцарта. Ну а теперь сама тема. Так. У нас их только 3, поэтому делиться двоится 4. Сейчас я вам отдам 3 языка, сыграю тему. Свадьбу фигура не знаю. Итак, оцените. Медленно, мрачно, тяжело. Оркестр играет тутти. Каждый аккорд марката. Можно напрягать, что-то будет ужасное. Вдруг тихо, как будто чувства все застыли, оцепенели чуть. Еще новая тема. Тема, в которой ритмика синкопирована. Вот неровно бьется сердце. Не добавляй здесь. После 16 сердце бьет еще более возбужденно. Так. Это тоже писано. А затем появляется еще одна тема вступления. Вступление большое, в нем 4 разных темы. И вот последняя тема. Звучит тремоло. Еще более подвижная. 32-й его, не 16-й, не 8-й. Так. Дающий еще больше накал, волнение, биение сердца. А в серединке взлетающие и падающие хроматические пассажи. Завывание ветра, доносящийся из преисподней, адского ветра, куда командор отправит потом Дона Джованни. Так вот, конец вступления здесь, в увертюре, показывает то, чем кончится вся опера. То есть смотрите, пока уже исход полковины. Это заканчивается. Напряженная тишина.
А дальше резко сильно. Кого-то, знаете, мрак рассеялся, тучи разбежались. И теперь открывается занавес, мы видим героев. Мы видим Дона Джованни и Лепарелло. Темы, которые получают дальше, в основной части увертюры, потом в опере не появляются. Но они сами собраны Дона Джованни и Лепарелло. Господин и слуги. И вот первая тема, главная тема этой увертюры. Воплощающий образ Дона Джованни. Легкого, находчивого, остроумного, темперамента. Показано. А вот теперь Лепарелло, который вечно ворчит, брюзжит, недоволен, то не так, это не это. Вот эта вот тема совершенно комическая. В начале монология суровый. Потому что голос-то низкий, мужчина такой грозный, тяжеловесный, это самое Лепарелло. Но при этом, как говорится, по-бабски причитает. Поэтому даже возникает... Еще раз. Такая скороговорка. То есть его тема показана на контрасте его облика солидного, величественного и его поведения реального. Прозвучит экспозиция, потом яркая разработка, драматическая, которая подскажет, что здесь будет много других событий, и реприза. Так, и еще. Когда эта увертюра исполняется в опере, она завершается каденцией в до мажоре. Хотя учиться увертюра до мажоре запомнить. Когда она исполняется отдельно, этой каденции нет. А теперь послушаем, держите наверх, эту увертюру. Отдельный шедевр. Настолько великая музыка, что уже 200 лет, с 19 века, увертюра исполняется как самостоятельное симфоническое концертное произведение. Является одним из шедевров симфонической музыки Ворбента музыки. Так, сейчас. Проснется он. Проснется. Мальчик. Он дышит. А теперь доставим образование. Так. Где у нас Кстати, Леон Пушкина в России говорили Моцарт. Почему? Не на французский лад, так пойдет французский. Правда, французы Т опускали, потом Моцарт, даже не Ц, а З. Ц произносим на немецкий лад. У французов читают это Мазар, как во Франции это помогает. Имейте в виду, чтобы понимать французов в случае необходимости. Так. Ага. Раз, два, три. Загрузите все правильно. Хорошо, точно. Так и что? Итак, смотрите на такую. Я пойду. Это то место, где в первом актере происходит схватка, и потом оседает командора, когда он смертельно раненый, цепенеет, падает и не двигается.
навевающий ветер с преисподней. Главная тема. Тема Дон Джованни. Перечитаю, куда ты. Потом теперь его блин, сказал, твой тюрьма. На самом деле, твой тюрьма. Разработка. Сейчас видно, чем не Морелло, конечки, вы делаете драматичными. Спокойный, тревожный, взволнованный. Не рисует ее. Так, господа, все мы слушали не сможем. Теперь, еще одно новшество. Это тоже поклон господину Глюку от господина Моцарта. Он начинает эту оперу, написанную в целом в номерном строении, или номерной структуре, она для миров, но он начинает огромной сцены, как Глюк. Эта сцена здесь называется интродукцией. Это как с итальянского, интродуционный по-итальянски, то есть введение буквально. Интродукция значит введение. Такой сцены. Большая сцена, в которой участвуют Дон Джованни, Лепарелло, Дон Нанна, Командор, 4 человека. Сцена, в которой удивительным образом перемешано то, чего у Глюка быть не могло. Да, от Глюка идея сцены яркая, но здесь, по сути, две сцены. Вначале комическая, а потом трагическая. Перемешано высокое и низкое. Быт, вот, и смертный бой, и так можно сказать. Необычно и выглядит сцена театра в данном случае. Мы видим сразу два места. Улицу, вот узенькая улочка, да. Стены, высокие, калитка. Испанцы на арабский лад свои дома отгораживали от улиц. Все было внутри, внутренний дворик, патио, там фонтанчик, все такое, так и здесь. И вот по улице ходит Лепарелло. Что он ходит? Он ждет господин, который со свидания вернется, чтобы приходил назад. Холодно, сыро, темно, неуютно, страшно ему даже. Так вот. А другая часть сцены, мы видим уже внутренний дворик дома командора. Командор не имя собственное. Командор это титул, воинское звание. Он военачальник. Да, это старый человек. Генерал в отставке, мы сказали сегодня. Вот он. Вот мы видим внутренний двор, куда пробирается Дон Джованни, чтобы попасть к доме Анны. Если вы видели костюмные исторические картины, тогда было принято не только вначале в свете знакомиться, представляется там, а вот так лишь дерзко, на ура, на удачу прибираться к ней в дом, почти что тебя не прогонит. И твоя симпатия, твоя любовь будет принята. Вот так он прибирается в доме. Еще одна причина, почему так. Дело в том, что тогда драмы были иными, чем сегодня. Очень несвободными. Тогда дама либо не выходила из дома, сидела в доме, либо выходила в сопровождении женщин, дуэли, по-итальянски. Особая спутница, старшая путница сопровождала госпожу. Неважно, в магазин, на базар или на покой.
одна никогда. И вы не могли просто говорить, здравствуйте, Дёрк, не хотите познакомиться со мной? Это было исключено, это сегодня не надо. Поэтому Дон Джованни не мог мне познакомиться, а она ему очень нравилась. Итак, здесь Лепарелло, здесь Дон Джованни прибирается, внезапное движение, что-то стукнуло, брякнуло. Так, шум, выбегает Донна Анна, видит незнакомца, но представьте, вы выбежали во двор ночью, темно, а там человек в углу, в темном плаще, на какой-то шляпе. Вы все испугаетесь. Вам будет ее знакомство. Так и она. Она зовет на помощь. Выбегает на крики отец, командор. Он боец, он воин, он старый человек. Он призывает этого наглого незнакомца, а кто он? Темнота, повторяю. И шляпу там двигали вот так. Не знает. Защищайся. Ты мой дом проник, ты мой враг. Мы будем сражаться. Начинается схватка. В этой схватке Дон Джованни, более молодой, ловкий, более выносливый, побеждает эту дорогу. Захватывает его, если кто умирает. И тот умирает. Дон Джованни Родосано пришел на свидание, он не хотел драться, не хотел убивать, он хотел повидаться с Дон Анной, познакомиться, роман начать. И так все кончилось нелепо, ужасно. Смертью. Он не жестокий. Лепарелло слышит там крики из-за стены. Крики, возмущения, лязг, шаги. Что происходит, не знает. Может, сейчас его хозяина убивают. Он останется без работы, без зарплаты за предыдущий месяц. И голодным останется. Поэтому он боится. Нет, не за смерть, а что с ним-то будет что. Он там судит, переживает, тоже кричит, вздыхает. И вот перемешиваются все крики дочери, на глазах которой видит отец. Стон умирающего командора, недовольные реплики Дона Джованни и причитание, куда хлеб там Лепарелло. Мы видим эту часть и эту. Лепарелло не видит, что происходит там. Мы видим. И одновременно то и другое. А музыка вся сливается. То есть возникает ансамбль, в котором трое поют вместе, они между другом. Дон Анна, командор Дон Джованни. И Лепарелло там. Но он тоже отвечает, переживает то, что происходит здесь, как он видит, происходит. Поэтому у них партии, естественно, драматические, не комические. Но начинается все сцены с того, что Лепарелло ходит по улице вдоль туда, чтобы согреться. И бурчит, вот ну так и так, ходи вечно за ним, жди его, а сейчас холодно, сыро с утра не ел, брюхи пусто, вот мне бы быть господином, да, зажил бы здорово. Значит, мечты и реальность такая. Герой Буфон, то есть комичный. Поэтому, чтобы показать вам, Моцарт использует типичные приемы для показа буфонного героя, который он блестяще использовал раньше, в том числе с Панфилом. Это так называемая скороговорка, по-итальянски парландо. То есть мелодия, ну опять скороговорка, ехал грека через реку. Во-первых, во-вторых, в этой мелодии, в которой выражены интонации разговорной речи, бытовой речи. Очень много повторов звука на одинаковой высоте. Та-та-та-та-та-та-та-та. Это типично для арий буфонных героев, арий Парландо. Такая ария, по сути, является не арией, она исполняет роль речитатива, что она сообщает повествует о том, кто, что и как. Так. Лепарелло прост, туповат, как утюг. И чтобы показать это, никаких гладких, плавных мелодий Моцарт не дает. Они прямолинейные, угловатые. Скачки на септиме, на сексте, вверх и вниз. То есть ничего распевного, нежного нет. Он не такой герой. Итак, начало интродукции. Появляется Лепарелло и начинает жаловаться на жизнь. Стал хозяином, забыл смотреть, был бы богат, ел бы в воле, пил бы, что хотел. Какая была бы жизнь, не то, что вот здесь, вот сейчас. Итак, вот такой быть, такой смешной герой, такие мысли чувства. И тут, там происходит внутри двора, дома командора от события. Итак, Донна Анна зовет на помощь. Она услышала, что в доме не знакомитесь, во дворе появился. И сразу мощный контраст, может быть, драматический, взволнованный, порывистый контраст
скерцозных образов и лирических, спокойствия и волнения. Вот. Представьте, вот вы лежите у себя в спальне, к примеру, и вдруг проникает незнакомец в вашу комнату. Случай намерения объяснится вам любви, но вы этого не знаете. Если вы понимаете шум, крик, на помощь, все, он к вам приближается, вы кричите. Конечно, он потом вам все объяснил, но это потом, вы не знаете зачем. Поэтому кричите, и вы не даете ему объясниться. Так и она здесь. Может, и на что он влюбился в нее, желает объяснить, или она была по-другому себя вела. Но она этого не знает, и времени нет. И вот на крики убегает ее отец, командор. Вот здесь появляется та самая суровая, величавая музыка, которая звучала во вступлении увертюры. Опять эти аккорды в ре миноре, тяжелые, мощные, массивные. Возникают образы драматические. Еще новшество. Вот он делает такую вещь, смотрите. Здесь будет боль. Можно, конечно, помолчать музыки. Пусть они подерутся на шпагат, но Моцарт считал нужным музыкой отобразить саму славу. Вообще-то подобного рода сладкие очень коротки. Если мы доводилось видеть кинокартины, ну вот там, картину Д'Артаньяне и вот товарищей, 2-3 минуты всего-навсего. Потом либо разбегается, либо один убит. Поэтому и здесь схватка короткая, поэтому кусочек музыки короткий. Но этот кусочек музыки показывает музыкально саму схватку. Нападение одного, отражение атаки другим. Выпад, ответ, выпад, и, наконец, смертельный удар, который пронзает командованным пахнет. И все очень наглядно, очень живо. То есть он посчитал нужным дать музыку, где герои не поют, но двигаются, происходит событие роковое, и они ищут судьбу каждого из них. Так вот, такой кусок музыки называется словом интермедия или мелодрама, когда герои не поют, но действие происходит, и отыграна инструментальной музыкой. Потом так будут многие. И Вагнер, и Верди, и Глинка, и Мусорский. Итак, сейчас слушаем. Итак, защищайся. Это сцена славы. Совершенно понятно, что кончилось сражение, что один падает, и падает командор. Вот он падает, умирает, агония, он с трудом говорит, он пытается понять, кто его убил. И вот это выражено в знаменитом куске этой оперы, этой интродукции. Знаменитое трио 3 мужских низких голосов, 2 басов баритона, командора, Лепарелло и Дон Жуана. Трио необычное в очень. В нормальной опере трио — это разговор 3. Общение, выяснение отношений. А здесь только 2, ближайший командор Дон Жуан с ним что-нибудь. А Лепарелло там. Он ничего не видит, он только слышит, угадает. Он встревожен. Вот чем оно необычно. Поэтому он также, куда хочет, а что же со мной будет-то? Если убьют господина, ты без работы останется. Командор проклинает Дона Джованни и обещает ему отомстить, что он потом не сделает. А Дон Джованни, он засадован, он опечален тем, что так случилось, он не хотел убиваться. То есть у них разное настроение, разное отношение к происходящему совершенно. Моцарт в этом знаменитом трио показывает свое мастерство под которое. Он обладал большим мастерство индивидуализации образов в ансамблях.
Написать ансамбль очень трудно. Почему? Мало просто делать красиво развитую музыку. Надо так, чтобы в ансамбле мускулов героев было разное у каждого героя, не похоже, что мы по музыке отличаем. Вот это он, это она, это он. Это могут не все композиторы, не все могут одинаково хорошо делать. Моцарт гениально вот в этом искусстве. Вот здесь мне сейчас показывает мастерство детализации. Итак, умирает командор, цепенеет его тело. И вот чтобы передать это, Моцарт здесь и вводит прием и фактуру, которую потом использует Бетховен. Какую? Минорный лад. Медленное движение, пульсация триоли и вот такой перебор. Лучше потом Бетховен возьмет до своей сонаты за первой части. Это фактура прием. Это здесь. Вот короткие реплики умирающего командора. Я умираю. Командор. Он желал. Не надо все будет. Командор очень краткая фраза. У Дон Жуана рассказывает. Потом подобное все, что Бритис, Руслан не отец. И так далее. Так вот напоминаю, что все это часть интродукции. То есть сцены, вводящие в события. Вот с чего начинается опера. С комедии, драмы одновременно. А теперь следующий день. Утро, яркое солнце, город, полный людей, к нему идет Дон Джованни Слепарелло, и появляется новый персонаж. Говоря иначе, здесь, в этой опере, первое действие не только показ героев, вот Дон Джованни, Лепарелло, Дон Нандо, Дон Лепиро, Дон Наталья и так далее, и так далее. Это в самом начале оперы завязка. Это тоже необычно. Так потом будут поступать немногие, что это трудно сделать. Так мы зовут Громышские русалки. Уже завязки, уже первая трагическая кульминация, смерть командора. Итак, идут по улице. И тут вдруг Дон Джованни замечает Эльвиру, брошенную им жену. Она приехала на его поиски из другого города. Она не знает, я думаю, может быть здесь, в этой Севилье. Сейчас она может его увидеть. Он спешно сбегает, прячется и поручает Лепарелло ее остановить. Как? Да как угодно, Лепарелло, как хочешь, придумай что-нибудь. Вот Лепарелло стоит грудно защитить своего хозяина. Лепарелло повторяет туповат, но Лепарелло хозяином гордится, восхищается. Он сам хотел бы быть похожим, но Бог не дал ни этой внешности, ни этого ума, ни этой остроты, ни этого обаяния, ни находчивости. Но нет этого у него, но он хотел бы быть таким. И оказалось, Лепарелло тайно занимается вот этим делом. Он ведет журнал. Куда записаны имена всех женщин, с которыми был знаком Дон Джованни, у которого были романы с ним. Журнал большой, вот потолще вот этого. Там 1300 имен. Так вот. И страшно гордиться, причем Дон Джованни даже не знает в журнале. Теперь представьте степень ума в кавычках Лепарелло. Если так к нему подходит Дон Нандо, надо здесь какой-то разговор. Он в смятении, что сказать-то? И ему не приходит, мол, ничего лучше, знаете, а вот у меня есть такой здесь журнал, который пишу. Вот я сейчас скажу про него. Никем нужно быть в этом случае. Только Лепарелло. И вот вместо того, чтобы какой-то светской беседы отвлечь, он начинает, знаете, он был господин был, столько вот таких женщин, вот оттуда, и она теперь, наверное, все слушает. Каково ее? Такой Лепарелло. Поэтому ария, которую герой первый показывает, а это первая ария в опере, ария Лепарелло, тоже необычная, комического героя, героя второстепенного, не главного. Это Моцарт. Так не поступил бы, например, Глюк. Это Моцарт так делает. Так вот, ария необычная чем? С одной стороны, ария раскрывает чувство, он восторжен, он гордится господином, он как бы и сам сейчас, вроде для него. Но по сути исполняет роль личности, он читает текст буквально. Он раскрыл, начинает перечислять. Вот та-то из Испании, та-то из Италии, та-то из Англии, та-то из Франции, та-то из Кадиса, из Севильи, из Барселоны, из Мадрида, и так далее, и так далее, и так далее. Ария необычнее чего чем? Да, она сообщает там о том,
значит, какие были похождения Дон Джованни. Но об отношении к этим похождениям и Лепарелло, а это косвенная характеристика Дона Джованни. То есть эта ария является косвенной характеристикой, тоже интересный прием. А потом он вообще-то идет. А вы знаете, какие вкусы у господина? Лилия, сказать, бывшая жене. Вот он любит скромных, он любит блондинок. Брюнеток ни за что не любит. И вот когда он начинает говорить уже о вкусах, а не просто перечислять, он начинает, сам то не замечая, говорить языком Дона Джованни, языком благородного, образованного господина. И меняется музыкальная речь здесь. Это вторая часть арии Дона Джованни. Против Лепарелло. А Джанаси здесь нет? Кто вы сказали? Джанаси. Здесь. Ключ дайте, пожалуйста. Моя ванна не может в класс попасть. Так вот, это господин. И Моцарт делает то, что придает музыке аристократический облик. Он вторую часть арии Лепарелло строит в жанре минуэта, бального аристократического танца, трехдольного танца. И мелодия изысканная, с поклонами, с приседаниями, потому что он говорит, сейчас изображает себя Дона Джованни, хоть побыть в воображении этим господином. Вот, возникает яркий контраст. Вначале рассказ, потом роль чувств. Вначале от себя, какого Лепарелло, потом от лица господина, вот этих господина. Это искусственная, заранее данная характеристика Дона Джованни. Он сам еще не скоро заболеет, очень не скоро. Но может быть как повар, глазами своего слуха. Итак, легендарная ария Лепарелло, ее называют ария со списком. Причем, не подрывая нелепости ситуации, он обратил слова к ней. Вот извольте, как будто она его просила. Прочитай, вот это. Прочтем так быть список. Открыли? 10 номер. Открывайте быстрее. Мадамина, то есть моя госпожа. А вот теперь основную, чтобы показать. Моцарт желает здесь подчеркнуть важные вещи. Как? Желает Лепарелло подчеркнуть. Ну, представьте, у вас есть какой-то список вашей коллекции. Вы особо гордитесь крутым таким экспонатом. Вы здесь остановите. Заметьте рассказ. Отведете больше времени на показ этого экспоната вашему гостю. Так поступает Лепарелло. Поэтому пока что музыка быстро, живая, но вот он доходит. Сегодня француженок, турчанок, 90. Остановился испанки. Почему? Дело в том, что испанки имели репутацию самых неприступных в Европе женщин. В отличие от итальянок, французок и прочих. В общем, так оно и сохранилось до сих пор. Испанки только в темное всегда. Мантилья, замена арабской, мусульманской чадры. Вот. Поэтому это очень важно, что даже испанок у него было, тысячи лет. Каким-то француженок, итальянок. Поэтому здесь прекращается движение пульсации смыка, это быстрый темп, выдержанные аккордовые педали, фермата на каждом аккорде, плавная мелодика, он даже понижает голос, подчеркивая значительность события. Чтобы мы тоже почувствовали, что, ну уже если даже испанок, это какое обаяние это Дона Джованни. Итак, здесь. Почему-то эту фразу музыкальную и поэтическую повторить разы тысячи раз. А потом опять начнет тараторить про против француженок, итальянок, англичанок и турчанок. Итак, мы сейчас слушаем это место. То есть, говоря иначе, Моцарт в своей музыке гибко идет за содержанием текста, подчеркивая важнейшие моменты. Итак, список перечислил, а теперь ну, тут было много, это еще не самое главное. Главное, какие ритмы.
Вот здесь, на странице 61, вторая часть арии, вот отсюда начинается. Вот заметьте, как меняется здесь ритм, фактура и части. Даже метр меняется. Это уже утонченная, галантная, аристократическая музыка. Сейчас я покажу ее, чтобы почувствовали разницу. Потому что там он себя представляет до этого, а вот здесь он господина. Поэтому плавная мелодика, вокальная, инструментальная, никакой скороговорки. Вот такая музыка. Почему? А потому что он перечисляет уже достоинства. Он блондинки ценит скромность, тихий нрав и безмятежность, а в брюнетке страсть и томность, ну и так далее, в общем. Дело в том, что отчасти есть причины у Вольфганга Моцарта живописать Дона Джованни таким, как он есть, и избирать этого героя. Он сам был похож на этого героя. Моцарт был очень любящим человеком, он много раз увлекался. Есть версия, что вообще он был убит ревнивым мужем одной из своих поклонниц. Они отравлены Сальвией. Ну, Сальвия вообще дал все это, но он правильно занимается. Итак, вторая часть арии «Ле Парадис». Заметь, здесь при Барелло комическом герое появляется аж лирическая музыка. Но не потому, что он лирик по натуре, по душе своей, а для такого господина, он сейчас представляет своего господина. Он не появляется лирик. Итак, отговорился от Донны Эльвиры, ну а теперь, как вы понимаете, Донна, она ищет обидчика, убийцу своего отца, и полна решимости отомстить. Хотя, конечно, ее можно посочувствовать, трудно найти. Все, что она знает, голос, она лица не видно, темно было. Имени не знает. Донна Эльвира ищет мужа обманувшего, бросившего ее. Дон Оттавио, жених Донны Анны, естественно, желает помочь Донне Анне. Так возникает уже группа людей, которые мечтают отомстить ему. И в конце концов он не встречается и объединяется, стараясь заговора. Но дело в том, что они не знают, что это одно и то же лицо. И если будет, думают, да это же мой муж, вот сейчас мы его найдем, вы его. Сами понимаете, она опять не в восторге будет от того, что его убили на дуэли или без. Он ей нужен живым. Так, теперь. Досадный случай, который начался с Доном Джованни, ну, убил нечаянно отца командора, но он защищался. Отец командора напал на него. Но защита был, честно говоря, повторяю. Так вот, он не теряет времени, он по-прежнему развлекается. И вот тут, замечает, идет от города деревенская процессия. Веселые крестьяне-крестьянки. И с ним замечает красивенькую, хорошенькую царлину. Ну как мне придать этой девушке? Он быстро подходит к этой ролле, начинает ухаживать, говорит комплименты, шутить, веселиться. Она, естественно, очарована, умен, красив, обаятелен, да еще понятно, что он господин, а не крестьянин, другого полета птица. Все, она уже забыла обо всем, забыла о том, что рядом с ней и жених Мазетта, она как-то в каком-то образе помолвлена вообще-то. Так, Мазетта мешает ему огонь явно. Вот тут Дон Жуан сообщает, что у него праздник будет вечером, кто нас приглашает, вот не будет ли любезен Мазетта передача срочного указания в замок для приготовления к этому вечернему обеду. Ну, конечно, Мазетта хотелось бы приятно, господин, он уходит. Тут остается с Церлиной, начинается ухаживание. И вот это ухаживание выражено в знаменитом дуэте Дона Джованни и Церлины. Дуэт маленький, поэтому называют дуэтчино, то есть уменьшительным плоскательным. Итак, да, это ухаживание. Любопытно еще, что у этого две части. Почему? В начале это их разговор.
Он не предлагает, а она сомневается. Понимаете, и хочется, и боязно. Она вроде помолвлена, говорится, как героиня Гоголя, по-моему, только там была вроде замуж. Поэтому его фраза, ее фраза, да как-то не знаю, ну так бывает, когда мы не верим, и отвечаем таким выражением, да я даже не знаю, что делать, как-то не верим, такая она примерно. Но любопытно, что при этом ее музыкальные фразы звучат как его фразы. То есть она, в общем-то, настроена так же, но это еще диалог. И вот в конце она спрашивает, да, все, я иду с вами, сеньор. И начинается вторая часть дуэтина, где нужно быть одновременно одну и ту же, но новую мелодию. Первая часть дуэт разногласия, вторая часть дуэт согласия. Дивная музыка. То есть там слова в начале. Ручку не дай свою, ты дашь, да. Скажешь навеки да. Ну, естественно, все равно навеки. Итак, вот дуэтина Дона Джованни Церлино. Нашли оглавление, смотрите, бесплатно, оно для вас. Нашли, молодцы. Поехали. Шедевр этой оперы. Она. Это диалог. Называется «Нашли». Молодцы. Находим дуэтина, находим страницу, открываем. Вот так это делается бесплатно. Лучше не так. Сейчас дождите, что это желание. Она ответила. Теперь он. Она. Уже короче диалог стал. Короче, фразу ее сразу начали. Вторая часть. 6/8. Все, пошли. Но тем временем Донна теряет надежду найти убийцу, она полна решимости мстить, и эти свои намерения выражает знаменитой Анной. Донна Анна сразу показывает как героиня драматическая. И ария не такая. Такой арии не могло быть в любой духовной, католической опере. В такой новом жанре, особенно Моцарта, она невозможна. Итак, это мстительница. Поэтому музыка полна страсти, ярости, напора, энергии. Быстрое движение, минорный лад, ритмическая пульсация, скачки мелодии. Все приемы, выражающие, сейчас немножко покажу кусочек, выражающие. Теперь, Моцарт не стал подходить к идеям Глюка однозначно. То есть, Моцарт и здесь использует иногда сухие речитативы. Или лишь повесимые, как в оркестре. Скучно. Но Моцарт в итоге использует речитативы как аккомпанирование. Не только там играет оркестр, но главное там мелодия более выразительная, распевная, как вы говорите. Он использует и старый речитатив, и новый. Итак, вот это ария. Стоп. Не глядя сюда.
Так, Донна Анна. Стоп. Подожди. Пропала Мальвина, невеста моя. 108 страница, господа. Откройте. Так, 108. На 108 странице начинается сцена в целом. Так вот здесь, посмотрите внимательно, начало арии – это тот самый аккомпанированный читатель, где музыка оркестра дает не только ритмическую, гармоническую поддержку, но выражает чувства Донны Анны, ярости, гнева. И одновременно мелодика вокальной подъезд тоже выразительная. Это не сухой читатель. Вот это новое. И, конечно, не без влияния духа. Помогите мне. Она настолько полна решимости, настолько полна, что даже Дон Оттавио немного встревожен, испуган. Он не готов так далеко зайти, чтобы убить этого самого Дона Джованни. Он пытается успокоить. Бесполезно. И вот со 13 страницы, 113, начинается, собственно, ария. Вот даже когда не знаешь ножки, не видишь вот эту ритмику, понимаешь, что музыка будет бурная, напряженная, взволнованная. Пульсация 16, триоли, 302, тирады, тремоло. Все выражает страсть памяти. Мелодика здесь использует приемы героических арий эпохи барокко, эпохи серьезной оперы. Движение по звукам аккордов. Раз. Размашистые скачки, как будто не женщина, это мужчина. Волнение, трепет в крови, как говорится, перед этим восходящими тирадами. Вот такая музыка. Так, ну а теперь слушаем легендарную арию Донны Анны. Арию мести. Это шедевр. Вот такой музыки, таких арий с вами познакомиться. Так, сейчас минутку. Где вы даже? доходит сам до замка Дон Джованни своего, а он замок здесь в окрестных сильных, он богатый человек, и он решает устроить роскошные банки. Во-первых, он любит повеселиться, поесть, попить с друзьями, а во-вторых, для него это необходимая
декорации для соблазнения той самой царицы. Но сюда проникают герои, мстители. Повторю, они не знают точно, кого они ищут. Они знают, что здесь он может быть, этот негодяй, подлый убийца, командора. И сюда проникает Дон Анна, Дон Анталио, Дон Эльвира. Каждый с разной целью. С разной целью. Они, естественно, в масках. Почему? Тогда вот были приняты маскарады, костюмированные балы, как вы знаете. Хороший обычай. Так вот, проникают туда, и начинается банкет. Он что-то угощает, поет. И вот только здесь, в этом месте, а это уже конец первого действия, только в этом месте Моцарт даст главному герою Дону Джованни первую арию. Почему здесь? Когда он даст? А когда Дон Джованни посчитает нужным нам, слушателям, изложить, кто он такой, о чем он думает, чего он хочет, ради чего он живет, смысл жизни изложить, своей философии, так можно сказать. Вот тогда он даст ему арию. Да, философия не затеяла в этом изложении. Женщина веселится, в свое удовольствие. Вот так, примерно. Но излагает он его вот как. Итак, ему наливают бокал с вином, он поднимает и, по сути, произносит тост. Я пью за то-то и за то-то. Вот это то-то и то-то есть изложение взгляда на жизнь, его философия. Это особый жанр в оперной музыке, которому уже лет 300. Он называет по данному слову бриндизи. То есть застольных арий, арий с бокалом в руке. Таких потом будет много в мировой опере. Это самый знаменитый, пожалуй, но не единственный. Бриндизи. Обычно подобные арии, они очень легкие, веселые, живые. Но у этой арии особое название. Название неофициальное. Уже 200 лет ее называют ария с шампанским. Причин две. Ну, во-первых, в нем в бокале шампанское вино. Это раз. И причина вторая аллегорическая, поэтическая. Потому что его музыка также пенится и брыжет, как это знаменитое вино, шампанское. Ария яркая, эффектная, красивая и безумно трудная. Напоминаю, написано для лирического мужского голоса, для баритона. Сумасшедший темп, бешеный ритм. Тут даже, знаете, проговорить-то слова, просталинизировать непросто, а еще их пропить их нужно. Поэтому, как не всякая птица долетит до середины Днепра, не всякий оперный баритон хорошо споет эту арию. К сожалению. Но здесь мы видим его лицо. Вернее, одно из многих лиц. Он многоликий, Дон Джованни. Он разный. Итак, ария с шампанским. Нашли арию? Молодцы, теперь уже хоть сюда времени. Можете, если хотите. Так, вы нашли, Анжела? Господи, как же медленно, а? Я вас неправильно назвал? Анастасия, простите. Да. Ну что, открыли? Поехали. Итак, первая ария Дона Джованни в этой опере. Да что ж Кстати, ария буфонная. То есть здесь показывают буфонную, конечно, да. Поэтому скороговорка Леопарда исполнена. И так далее. Итак, гости веселятся, он дает знак музыкантам, и наши коллеги средневековой Испании играют танцевальную музыку, гости увлечены танцем, а Дон Джованни искусственно побыстрее уединиться с Сорвенией. Здесь Моцарт делает еще одно художественное открытие. И вот какое. Он богат. Не как-то показать музыкально, все просто. Представьте, у человека не один оркестр, а два оркестра. Это, господа, совсем не то же, что иметь дома два музыкальных центра. Это гораздо подороже. Тогда даже у богатых аристократов был только один оркестр. Вы помните, Эстергази, который слово ударил.
Ну, два. Вот один играет здесь в зале, а другой играет в саду для гостей, которые вышли погулять. Но как-то музыкально реально показал. Моцарт – это прием, который в наше время называют полижанровость, полистилистика. Один оркестр здесь играет один танец, другой оркестр играет другой танец. Другого жанра, в другом метре. Возникает отличие разных танцев с разными метрами. Это еще не все. Моцарт здесь шутит. Музыканты любят шутить. И как шутит? Очень просто. Он вставляет в музыку этой сцены бала мелодии не только своих, что было естественно, а мелодии других композиторов. Это называется цитата. Мелодии Мартина и Солера, мелодии Сарти, модных, популярных тогда композиторов. Это тоже не все. Он даже ставит свои мелодии с предыдущей оперы, например, «Свадьба Фигаро». Автор цитаты. Вот они чередуются одна с другой. Вот такой юмор чисто музыкальный, который понимает либо профессионал, либо искушенный любитель музыки. И что-то самое безоблачное, веселое, развлекательная музыка. Итак, он идея Церлины, но то ли Церлина неправильно поняла его, то ли он неправильно понял ее, но она кричит за это помощь. Естественно, что толпа бежит по коридорам замка, и впереди всех бежит, естественно, Мазетто и жених, он слышит крики своей невесты. Так, Дон Жуан понимает, что сейчас он будет разоблачен. Что он делает? Не в первый раз. Он подставляет, не стыдясь этого, Лепарелло. Врывается толпа, говорит, вот негодяй мой Лепарелло, совсем голову потерял, совсем вдруг отбился. Смотрите, на бедняжку Церлину напал, но вообще вся ярость на Лепарелло. Ну, естественно, крестьяне из Мазетто нападают на Лепарелло, колотят эту беднягу, мутузит, ни в первый, ни в последний раз, ему еще достанется Лепарелло. Так вот. И получается, что опять он успешно избежал наказания Дон Джованни. Вот, ну а сейчас, минуточку, я покажу кусочек из бала. Вот он держит соблазнение. Это, говорит, Дон Джованни указывает нехороший Лепарелло. Вот он, чуть бедную Церлину не погубил. Так, сейчас минуточку. А, вот. Ну, слушаем. Танцы. Это танцевальная сцена. Так, господа, поскольку вы не слушали оперу «Свадьба Фигаро», я вам не говорил о обязательной части любой оперы Буффа, поясню на примере этой. Да, она не буф, но она смешная жанра. Она и буф, и драма. Драма Джакода, шутливая драма, буфонная драма. Поэтому здесь у Моцарта, как и в «Свадьбе Фигаро», каждое действие кончается финалом. Финал мы знаем конец, то есть подписывание. Почему особо назван нужно? Ведь и вначале была сцена. В чем отличие финальных сцен, проще говоря, финалов, от любой другой сцены в опере той эпохи? В том, что в финальной сцене все герои появляются на сцене, все принимают участие в действии. Но появляются не сразу, а постепенно. Один, другой, третий, четвертый, пятый. И каждый приносит свое настроение, свое отношение к подходящим событиям. И каждый вносит свою музыку, новые реплики. И постепенно ткань музыки все более многослойной, все более пышной. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6. И один так занимает целую страницу, клавируя партитуру. То есть, чем дальше, тем больше героев. Но чем дальше от начала финала к концу, тем более здесь напряженное, живое, стремительное, быстрое. Вот здесь, услыша крики Церлины, где-то там в замке, значит, толпа объединяется, кричит, мы сейчас найдем негодяя, мы сейчас ему отомстим. Так, ну что, там никого нет, никого, бежим дальше. Перекличка к всему. Так, а теперь врывается он из комнаты. И вот врывается, там Дон Джованни совершенно спокойно, ходишь смелее, говорит, я уже все выяснил, я уже изобличил, вот и негодяй, это Лепарелло. Лучшая защита нападения. Величавый мускул, просто обличает это Лепарелло, такого секунду.
Или вот. Дальше. Вот он дерзкий негодяй. Кстати, об обоих. Липарелло еще раз достанется во втором акте. Когда уже Мазепа будет точно знать, кто обидчик Церливия. Здесь она молчит, она от ужаса застыла от страха. Там будет знать. Поэтому будет сказать уже Дона Джованни с товарищами. А у товарищей в руках палки. Они народ простой, они на шпагах не дерутся, у них шпаг нет, поэтому если что-то палкой. Сами понимаете, против любого приема и командор, то есть Дон Джованни со своей шпагой не смог дать толпу крестьян с палками. И вот когда он увидит толпу крестьян, которые несутся, увидит его, он что быстро? Он затащит Липарелло в подъезд дома, он его переоденет в свою одежду, оденет одежду Липарелло и сбежит. Ну, естественно, встречает по одежде, у него уже нет фотографий Дон Джованни крестьян. Они говорят, господин, где тут? Пойдет Дон Джованни, они его еще раз поколотят палками бедного Липарелло. Так что его работа здесь, наша служба опасно трудна, это про него. Так вот, но Дон Джованни не смущается, не переживает по этому поводу, что там так получилось. Ну, не вышло с Фарлинией. И вот он на балкончике гостиницы видит внизу хорошенькую служанку. И он берет в руки гитару, как настоящий испанец, начинает петь серенаду любовную. Правда, здесь почему-то у испанца Дона Джованни не гитара, а мандолина, как будто он итальянец. Вероятно, это дань итальянскому, скажем, либретто. Может, Лоренцо да Понте так написал. Так вот, поэтому мандолина. Моцарт не просто заставляет героя наследовать мандолину, на мандолине он не играет. Моцарт заставляет играть оркестр а-ля мандолина. Мандолина чем-то похожа на домбу, чем звук короткий и суховатый. И чтобы нужно часто перебирать, играть тремоло. Вот Моцарт, звучание тремоло а-ля мандолина воспроизводит здесь, в этой самой музыке. Это новый сольный жанр партии Дона Джованни. Но, во-первых, это уже любовная музыка, во-вторых, в испанском стиле, серенады, как вы знаете, это испанский жанр. Итак, теперь послушаем серенаду Дона Джованни. Ну, у нас, кажется, есть даже видеоспектакль в двух версиях, так что посмотрите. А одна из французская, 80 говорит, весьма хороший спектакль. Кто-то не записал. Будет. Все. Итак, слушаем серенаду Дона Джованни. Вот мандолина, которая изображается звуками непонятно чего. Струнных смычков инструментов. Звучит очень правдоподобно. И здесь он не конечный духовный герой, как хвалит шампанский, а здесь лирический герой. Правда, сериал больше похож на итальянский, нежели на испанский сериал. Кто же не может найти? Потом подобные стилизации под мандолину, этим Прокофьева балета Ромео и Джульетта, к примеру. Так, господа, время наше закончилось. Завтра у нас уже будет год, с оперой не покончено. Поэтому прочитайте до конца разбора оперы Дон Джованни, но список вам известен. До встречи завтра.